меня листочек-мышка. Там эти коробки домик. Я ее клеила целые 2 часа. Мне помогали принцесса, дракон и гномик. Гномик испачкался клеем. Помоешь, а? Или дай тряпочку. Мы с ним помоем сами. Мы с ним совсем не хотели мешать тебе. И вот он в клее испачкался волосами. Что за бардак? Ну какое тебе играть? Это коробка. Опять расплодила мусор. Горе мое. Пожалей наконец-то, мать! Стоп. Это что? Снимай или скажи кабусы. Быстро снимай. И не трогай их никогда. Как ты смогла их вообще схватить без спроса? Это не дочь. Это маленькая беда. Мам, не кричи. Я когда-нибудь стану взрослой. Ну-ка, открой. Ты чего это заперлась? Там в дневнике по истории снова 2. Зайчик с лисой. В пятнах клея в углах полаз. Гномик с принцессой на полке стоят по стойке. Дверь на замке. И наушники на ушах. Полная громкость. Я больше тебя не слышу. Я никогда не хотела тебе мешать. Только опять у меня ничего не вышло. Дочка, ты где? Почему не идешь домой? Я у окна 3 раз разогрела ужин. Помнишь тот гномик? Ты только его не мой. Он мне таким разлохмаченным больше нужен. Знаешь, когда остаемся мы одни, я вспоминаю кривую коробку домик. Перезвони! Моляю, перезвони! Ну что тебе стоит? Всего лишь набрать мой номер. Мам, занята. Не приеду на выходных. Все, не могу. Работа. Бусы висят. Ну куда я надену их? Дочь не приедет ни в пятницу, ни в субботу. Мам, поиграем? Ты маленькая беда! Зайчик-мышка, а в этой коробке домик. Домик разрушен. Не хочется никогда мне набирать мамин с детства знакомый номер. Мам, поиграем? Конечно, иди сюда. Где там твой гномик? Давай-ка его помоем. Станет большой, даже маленькая беда, если ее с детства не лечить любовью. Время с детьми, как в песочных часах песок. Этот песок так легко упустить сквозь пальцы, перевернуться часам наступает срок. Сколько смогло в них песчинок для вас остаться?